с заместителем министра. К сожалению, с самим министром мы не смогли встретиться. Нам на встречу вышел зам министра и вели... разговаривал от имени министра. По нашему требованию взять под особый контроль ход расследования уголовного дела относительно нападения на журналиста Шапочника, нам был дан утвердительный ответ, что дело на контроле у министра. Мы попросили, чтобы этот контроль был реальным, а не номинальным. Насколько это было будет соблюдено, покажут в ближайшие несколько дней, насколько будет контролироваться ход расследования. О публичном признании – наше второе требование. Нам пообещали, что в самое ближайшее время будут сделаны или уже сделаны э, заявления в прессу о том, что все-таки действительно основной версией следствия является напад... именно журналистская деятельность и правозащитная деятельность Шапошникова. Браво. По э, третьему пункту нам конкретных ответов не дали, но пообещали, что э, по крайней мере, пообещали, что заказчики будут наказаны вне зависимости от того, какого они ранга. Опять-таки, то, насколько действия будут соответствовать сказанным словам, покажет только в ближайшее время. Взятие под особый контроль дела об избиении главного редактора газеты «Дорожный контроль» Кириенко. Также нам было пообещано, что министр возьмет это на свой личный контроль. Посмотрим, как будет проходить дальше следствие. По поводу сформирования спецотряда ДПСГИ при МВД Украины и обновления личного состава нас пригласили поучаствовать в общественных слушаниях за круглым столом с МВД, внести свои предложения. Также мы пригласим обязательно прессу, посмотрим, насколько наши предложения и будут услышаны, учтены и насколько они будут воплощены в жизнь. Обеспечение безопасности журналистов Украины и участников проекта «Дорожный контроль» конкретного ответа мы не получили. Нас призывали обращаться по каждому факту конкретному нападения на журналиста или любого отдельного человека непосредственно в Министерство внутренних дел, непосредственно на имя министра писать заявление, если нет должного расследования со стороны правоохранительных органов на местах. В принципе, это было краткое содержание нашей беседы. А, на громадскую раду все пидут представники. Да. Я думаю, да, что да. когда, когда, когда Когда это будет. это, да. будет? это будет 4 -го... А мы будем созваниваться, записываться туда, У нас чтобы новость участвовать. Новость То есть будет мы все сегодняшние нас... да, люди будет идем, об этом... идем на Об этом будет оповещено на сайте Дорожного контроля. Следите э, за новостями, мы обязательно сообщим. Фамилию замминистра скажите, пожалуйста. Замминистра, скажите, пожалуйста. Ну, что ж ребята, ну с кем разговаривать? патрульный Так он же говорил от имени министра, так что все нормально. Человек говорил от имени министра. <laughs> Чай, кофе предлагали.